Время я увидел, что глухие находятся в информационном вакууме. Что, к сожалению, глухие они не могут э, слышать, и ввиду этого они э, не могут, к примеру, пойти в театр, насладиться. Э, той или иной пьесой да, или той или иной постановкой. Кроме того, они не могут полноценно посмотреть фильм, чтобы понять полностью его смысл ну, и так далее. Ряд других проблем, то, что мы, слышащие люди, можем извлекать пользу и ну, радоваться тому, что происходит, к примеру, на экранах телевизора там, или там, в театре. В том же. А у глухих глухие как бы, лишены такой возможности. Поэтому побудила заниматься тем, чтобы восполнить этот информационный вакуум. Хотелось сделать, делать контент непосредственно на языке жестов, чтобы глухим, глухие слышали информацию на своем родном языке. У меня был выбор, то ли мне заниматься игрой на гитаре, серьезно, то ли выучить жестовый язык. Когда-то я уже пытался изучать жестовый язык, три раза я это пытался делать и бросал. Почему? Потому что... Ну, как-то думал, что это не для меня, и это очень сложный язык. Когда они начинали разговаривать, для меня это все было одним монолитом их поток э, жестовых мыслей, то, как они руками жестикулируют, и как бы как, как бы в какой-то момент я сдался. Потом. Э, мой знакомый, товарищ, он побудил меня уже в четвертый раз попробовать изучать жесты, потому что он также понимал, что глухим нужна помощь. Где-то перевести там в банках, в больницах и так далее, там, где им нужна помощь. И мы начали с ним учить. Ну, а уже как бы основной, основную базу жестов, конечно, этому меня научили глухие люди, и, конечно, с этого и начались все знакомства. То есть, но ну, изначально как бы не было глухих. Я даже стеснялся подходить к ним, когда уже была какая-то база жестового языка, потому что ну, мне было стыдно, что они меня не поймут. Но потом я переборол в себе эти страхи. Мой товарищ, он, ну, можно так сказать. Любя заставлял подойти ну, к его знакомым, говорить я буду вместе стоять и попробовать что-то сказать. То первый раз, когда вот что-то говоришь, говоришь, на их языке жестов, они это так воспринимают очень классно, что к ним кто-то подошел, неслышащий и не слышащий, и сказал что-то на их родном языке. Это как бы до слез трогает. Кто-то может быть думает, что жестовый язык он примитивен. Это заблуждение. Жестовый язык ⁇ это полноценный, очень вкусный, приятный язык. Его нужно учить так же, как и английский, французский, испанский, любой другой язык. В нем есть своя грамматика, семантика, которую нужно, на которую нужно обращать внимание. В жестовом языке задействованы практически все наше тело, от рук, лица, заканчивая нашим телодвижением. Вот, так что здесь ну, нужно много трудиться, чтобы выучить жестовый язык. У меня на это ушел, ушел год. В течение года я каждый день, день в день, как зубы почистить, по 30 минут выделял на изучение жестового языка. И у меня получилось выучить такой за год базовый язык жестов – и на любые темы ну, я могу общаться с глухими. Но изучая опыт э, западных стран, я увидел, что э, там полицейские знают жестовый язык э, и могут свободно, без всякого юмора, выписать. Э, глухому человеку, к примеру, штраф, или э, если глухой человек заблудился, просто хочет узнать дорогу да, у полицейского, то полицейский может ему свободно на языке жестах это, это сказать. Но ну, может быть не так, но с акцентом, скажем так. Вот. Поэтому э, на, на дни Европы, которые были в Кривом Роге, э, вспоминая да, как бы оп опыт э, наших вот коллег э, за рубежом, хотелось бы тоже... Э, научить их элементарному языку жестов. Это дактиль, так называемый, азбука на языке жестов. Мы им подарили специальные карточки, на которых изображены все буквы этого дактиля. Но у нас есть специализированная школа, Сузире, реабилитационный центр, там, где преподают. Глухие педагоги ⁇ это у нас единственный практически в Украине центр, где преподают именно глухие для глухих. Они могут очень качественно преподнести информацию для глухих деток, которые могут ее очень хорошо запомнить и ну, воспринять и использовать потом в будущем. То есть они передают не слова, а смысл. Это очень важно. Что касается, к примеру, если человек слышащий и хочет выучить язык жестов, то к сожалению у нас в городе нет таких курсов, но ко мне многие обращаются, хотели бы научиться, и я ну, сейчас уже разрабатываю специальный курс, по которому можно было бы проводить уроки жестового языка. И тоже ко мне поступило предложение: чтобы это, если возвращаясь к вопросу у полицейских. Предложил, поступило предложение, чтобы сделать э, такой тренинг для полицейских нашего города э, языку жестов. Я думаю, это будет очень здорово. В Украине, по-моему, такого нигде нет. Мне хотелось бы э, сделать, ну, как программа «Минимум» – это такая небольшая студия, там, где мы могли бы записывать э, контент непосредственно на жестном языке. Программа «Максимум» – это чтобы появилось первое э, телевидение на языке жестов. Конечно, тот ну, сурдоперевод, который мы видим на телевидении, он тоже важен, тоже полезен, и э, те переводчики, которые это делают, э, то им честь и похвала, это большой труд. Э, это одна сторона. А еще хотелось бы, чтобы непосредственно глухие, сами глухие проявили себя, ведь среди них есть талантливые... Э, Глухие, которые могут работать на камеру, у них есть э, артистичные данные, они могут очень качественно э, переводить и, э, допустим, какие-то научно-популярные программы и юмор какой-то. Э, то есть вот это хотелось бы, этого хотелось бы достичь. Дактиль – это буквы А, Б, В, К, Д, ну и так далее по алфавиту. Это буквы на языке жестов. Ими пользуются глухие, чтобы, к примеру, писать какое-то необычное слово которая на языке жестов, очень, ну, те, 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 которые глухие не знают, они сначала описывают это дактилем. К примеру, там, э экспрессионизм, там мы скажем, экспрессионизм. Да, и, к примеру, глухому скажу на дактиле, он не поймет этого слова. Потом мне придется объяснять это э, на жестах, но он уже знает, как это слово само по себе, по себе звучит. Если он где-то его встретит, там, в литературе или в интернете, он уже знает, что это значит на языке жестов. То есть дактиль – это азбука. Язык жестов — это, на котором общаются непосредственно глухие. Это ну, живой язык. Они переводят там э, смысл. Сурдоперевод. Сейчас говорят, что неправильно называть сурдоперевод. Но ну, это то, то, что мы видим, когда по телевизору переводят переводчики жестового языка. Это дословный перевод. Это очень сложно делать, когда идет поток информации и Переводчику нужно сосредоточиться на этой информации, чтобы дословно ее перевести. Как правило, они переводят именно предложениями, которыми мыслим мы, слышащие люди. В нашем городе есть такой педагог, это глухая женщина, неслышащая, которая работает в реабилитационном центре Сузирия. И чем мне нравится этот педагог, тем, что она развивается она э, пользуется большим уважением среди коллег, она все-таки выучила русский язык, э, хорошо умеет читать, писать, может э, донести смысл э, всего того, что она может прочитать и тем своим ученикам э, в, в классе. Это по сути чуть ли не единственный как бы педагог да, в Украине, который э, может э, именно то, что она не слышит, и может мысли, которые недоступны многим неслышащим людям, преподносить как бы, своим ученикам. Конечно, как бы, в Киеве у нас тоже очень много есть специалистов, да, но их можно как бы, посчитать по пальцам. То вот эта женщина, это Ольга Биланова, то мне очень приятно с ней э, сотрудничать. Она всегда от, откликается, на, допустим, на проведение различных мероприятий, которые мы для глухих организовываем. Когда мы идем на улице, мы видим э, огромную массу людей. И среди них очень, на самом деле, тяжело определить, кто слышащий, а кто не слышащий. И когда только глухой начинает э, жестикулировать руками, тогда мы только понимаем, что это слышащий, не слышащий человек. Но что интересно, что глухие люди э, в массе людей они могут распознать глухого человека. Это ну, очень удивительно, но факт, однажды я шел с глухим человеком, и он мне говорит, что вот, показал мне в, ну, как бы в массе людей на человека, говорит, это глухой человек, хотя он был с ним не знаком. Мы подходим, точно это оказывается глухой человек. Потому что э, глухие находятся в такой агрессивной, можно сказать, среде для себя, где они не слышат, да, в любой момент может там сзади машина ехать и так далее. Они должны всегда как бы крутить головой, то есть у них такие специфические как бы, телодвижения, такие осторожные, то глухие их очень так распознают. Но ну, я вот сколько уже пять лет изучаю жестовый язык, коммуницирую с глухими людьми, то ну, мне как бы очень сложно. Могу в принципе определить, но не так, как глухие. У глухих это какое-то особое чутье есть на это. Но наша общественная организация, Институт управления знаниями, один, одно из направлений ⁇ это мы занимаемся проблемами людей с, с нарушениями слуха. Мы в нашем городе уже провели в прошлом году первый фестиваль, посвященный Международному Дню Глухих, который проходит последнее воскресенье сентября. И в этом году, конечно же, мы продолжим это мероприятие. Это будет уже второй фестиваль, посвященный Международному Дню Глухих, который будет 25 сентября. На этом фестивале планируется очень много интересных локаций, различных мероприятий. Приедут представители с других городов, это будет глухие, планируется, что приедут с Кировограда, с Днепропетровска, с Киева, возможно, приедут. И это будет очень здорово. Кривый Рог, как бы, такого еще не видел. Кроме того, изюминкой этого фестиваля, скорее всего, что окажется показ фильма в конце на языке жестов. Потому что на самом деле очень мало снято фильмов на языке жестов, чтобы глухие могли бы с удовольствием там, по телевизору или по интернету посмотреть. Это будет такая жирная точка как бы в конце нашего фестиваля. О чем мечтаем? Мечтаем о том, чтобы, конечно, глухие могли развиваться в плане грамматики, Конечно, было бы здорово, если бы в Кривом Роге у нас появилась частная школа, там, где могли бы непосредственно индивидуально глухие педагоги заниматься с глухими детками, чтобы они непосредственно учили их читать, чтобы глухой человек он мог грамотно переписываться в соцсетях, мог правильно написать письмо, к какому-то какому громадскому деятелю да, и так далее, чтобы это были грамотные люди. Мечтаю о том, чтобы, ну и также наша общественная организация, как бы об этом, одно из направлений ее, в том, чтобы донести до слышащих родителей, что если у них рождается неслышащий ребенок, чтобы они не считали это личным поражением. Да, конечно, это неприятно, но на этом как бы жизнь не заканчивается. Глухие дети, они могут достичь очень больших высот, если с ними серьезно заниматься.